Сегодня я приехал попалить костер и был удивлен в том, что здесь за долгое мое отсутствие появилось очень много мусора. Люди сюда приезжают, отдыхают и не убирают за собой мусор. Мне на это неприятно смотреть, поэтому я вооружился перчатками, мусорным пакетом, и сейчас это все хочу убрать. Салфетки было принято решение сжигать. Вот, их тут, в принципе, и не так уж и много, но и не мало. Вот. Сейчас я поддерживаю костер и их потом в конце сожгу. Просто было интересно, в каком количестве они будут. И этот черный пакет я, кстати, нашел неподалеку от костра, вот примерно тут. И его решил складывать в мусор, так как все равно придется его выкидывать. Поэтому свой пакет с города я оставляю, а тот я выкидываю. Вот, например, еще часть от пэт-бутылки. Но бутылок тут не так уж и много, что радует. Хотя их, в принципе, легче перерабатывать, я слышал. Сейчас я постепенно еще немного нахожу металлолома вот такого. Разного. Тут еще пару алюминиевых проводков нашел. Сейчас я там немного хочу пройтись. И тут. Вот, может, чуть попозже пройдусь в ту сторону или вглубь леса. Потому что я думаю, там тоже мусора будет достаточно. Я продолжаю уборку. Но это уже явно свинство. Сейчас я из земли достал вот такой кусок стекла. Может, от телевизора. Не знаю. Сейчас это надо собрать. Вот. И скорее всего я это сдам на стекло, так как у меня как раз дома лежат бутылки. Здесь я немного находила бутылки. Вот, надо их тоже собрать. Поэтому я, скорее всего, эти тоже бутылки соберу. Не бутылки, а эти баночки и другие бутылки. И их сдам и получу немного денег. Вот. Сейчас я уже собрал пакет пластика. Думаю его вывести. Единственный минус, он грязный, но это ладно. И порванный. Может он дальше порваться и выкинуться весь мусор. Короче, я насобирал вот всякие плинтусы, всякую фигню. Также я так и не понял, что это. Модем какой-то. Может разобрать, думаю. Также стеклянные пластмассовые бутылки. И отдельно лежат у меня... лежит отдельный металлолом. Тут железо, думаю, это алюминий, короче, лежит. Вот еще алюминиевые провода. Сейчас я хочу спалить картон, думаю, и эти салфетки, чтобы они тут не лежали. По итогу весь картон и салфетки я сжег. Сейчас я уже потихоньку собираюсь и буду выезжать. Скорее всего, я либо не буду забирать этот мусор, либо, может, частично что-то заберу и сдам. Так что поэтому я постепенно буду завершать видео. Сейчас я уже сжег полностью все салфетки и картон. Сейчас я буду собираться обратно в город. Этот пакет собираюсь забрать точно с собой. По поводу этого мусора я не знаю, может что-то заберу, может что-то я забирать не буду, может вовсе все я оставлю тут, но как минимум пакет я должен забрать. Вот. Металл тоже заберу. Сейчас буду тушить костер и буду выдвигаться домой. Все, я потушил костер, собрал некоторые уцелевшие стеклянные бутылки. Сейчас беру пакет с пластиком и уже еду обратно в город. Так что со всеми я прощаюсь. Спасибо за просмотр, ставьте лайки и подписывайтесь.